там снимаешь, ни хрена у меня не получается. Так потому что надо было положить газету под все палки вниз. Они полусырые. Это больше нет газет? Есть там еще. Травы подкладывай, что-то. Подкладывай травы. Она сырая, бля, Леха говорит, загорится. Ее хер зажгешь еще, траву эту. Она прогорела. Давай, давай. Федя разводит костер. Угу. Первый раз в жизни. Ага, первый раз. А какой? А че он у тебя не горит тогда? Я же тебе сказал, палки полусырые. А что, зачем? Я тебе сказал, где их срывать надо. Внизу елок. Они там сухие, просмоленные. Сейчас бы сразу загорелись. Вот получается, что первый раз ты разводишь, если не знаешь такие простые вещи. Ну, пипец. Это что, костер? Да. Да пускай горит что-то. Он же тебе и так ни хрена не горит. Я тебе сказал, сходи за нормальных дров набери. Эти потом разгорятся, когда ты разожжешь костер. Тебе надо вот под елками вот эти сухие, вот эти, которые к стволу. Маленькие, сухие такие веточки маленькие. Либо они под елками валяются. А? А это не елка. Она сырая внутри, смотри, она это самое. Она у тебя тлеет.